Приветствую всех тех, кто смотрит этот ролик. Если вы оказались здесь, я думаю, значит, не я один столкнулся с такой проблемой, что спустя некоторое время после укладки ламината, особенно у тех, кто решил все-таки не выравнивать полы перед его укладкой, расходятся в некоторых местах швы и начинает вот так вот гулять ламинат. Я надеюсь, это видно. Соответственно, основным решением является полная перекладка данного участка. То есть снять, разобрать и собрать заново после того, как выровнять пол в месте провисания. Но что делать в том случае, если все-таки данный участок не получается пересобрать? То есть бывает он нагружен дополнительно чем-то с той или иной стороны, выполнено ламинат цельным массивом, или еще различные варианты, по которым вы решили все-таки не перекладывать, а попробовать решить проблему каким-то иным способом. Могу предложить попробовать сделать следующее. Здесь, в местах, где происходит примыкание ламината, сделать небольшие отверстия. Вот. Да, важно, что этот способ все-таки подойдет, если провисание и вот гуляет буквально 1-2 штучки. Максимум, вот, 3. В противном случае это все-таки может не помочь. Сделать небольшие отверстия в местах стыка ламината. Затем ввести туда эпоксидную смолу. В некоторых местах натыкался на информацию, что кто-то рекомендует использовать клей ПВХ, но, на мой взгляд, это все-таки является не самым лучшим решением, просто потому, что клей ПВХ в итоге частично состоит и из воды в том числе, и при высыхании он сожмется. С эпоксидной смолой такого не произойдет, то есть она займет весь указанный объем и никуда не разбежится. Также попадались мнения о том, что, может быть, конечно, стоит использовать силикон, но, опять же, то есть за счет его упругости он, наоборот, чуть разойдется и может устроить вам проблему посерьезнее. Поэтому я пришел к выводу, что я буду использовать эпоксидную смолу. Конечно же, также не лишним будет сказать, что я не являюсь прям профессиональным укладчиком ламината. У меня нет 20 лет стажа, поэтому всех желающих также приглашаю пройти в комментарии, дать какие-то свои конструктивно-дельные советы и замечания. Возможно, вместе что-то сможем посоветовать тем, кто столкнулся с данной проблемой. Ну что ж, приступим. Итак, давайте чуть подробнее остановимся на тех инструментах, которые нам пригодятся для выполнения данной операции. Само собой, это шуруповерт, чтобы просверлить отверстие. Сверло на 2-3 мм, ну лучше поменьше, конечно, тем проще будет замазывать. И самый основной у нас момент, это все-таки то, чем мы будем вводить нашу эпоксидку. Это есть множество разных вариантов, попадались зачастую упоминания о каких-либо строительных шприцах, но, честно говоря, так найти их и не получилось, чтобы более детально понять по сечению, по объему. Поэтому попробовал сначала поискать в художественных магазинах, поскольку, в принципе, существуют шприцы, которые используются для мыловарения, там что-то, чтобы рисовать внутри. Но попалась вот такая вещь. Это, по сути, просто бутылочка с колпачком, с носиком. Ее, в принципе, можно также взять, использовать как насадку на какой-то емкости подходящего диаметра. Но решил отказаться от этой идеи, потому что все-таки, на мой взгляд, немножко маловато сечение самой иглы, поэтому пришел к следующему варианту. Этот вариант, в принципе, может использовать любой. Тут использовано все, что есть поблизости. Это, по сути, берете самый большой шприц в аптеке, который находится у вас рядом, и берете насадку от насоса для накачки мечей.
Соответственно, соединяйте это таким образом, чтобы все было герметично. И, собственно говоря, используйте. Единственный немаловажный нюанс, это все-таки стоит подпилить вот здесь. Вот здесь подпилить носик, потому что через это отверстие будет уходить туда, куда нам не надо. Также все-таки не стоит забывать о том, что ламинат у нас состоит зачастую из ДВП, ДСП, ЛДСП. Поэтому стоит все-таки использовать сверло по дереву. Находим стык и проходим в него. Также на следующем стыке то есть вот такие максимально маленькие отверстия стараемся проделывать. Находим стык в середине также. Ну и все остальные подобным образом. Итак, что мы видим теперь? Вот сделали мы 6 отверстий. И существует, конечно, не иллюзорная вероятность того, что этих отверстий нам не хватит для того, чтобы залить всю полость. Соответственно, то есть, хотя бы у нас с краю уже достаточно прочно, поэтому мы дополним это где-то посередине. Вот. Добавили несколько все-таки больше отверстий, чем ожидалось. Но будем надеяться, что это нам поможет. Да, еще немаловажно, не забывайте все-таки на всякий случай лишний раз обеспылить. Теперь подготовим эпоксидку. Я думаю, надо подготовить ее таким образом, чтобы она была чуточку жиже. То есть, в принципе, вот здесь указано у производителя 30-40%, наверное, будут оптимальны. Поэтому начнем готовить. Я думаю, такого объема, как указано, нам должно хватить, но на всякий случай взял 2 упаковки для того, чтобы быть уверенным в том, что это нам хватит. Да. Не забывайте, что рекомендуется это все делать в перчатках. Не смотрите на то, что делаю я. Смотрите на то, что пишет производитель. Так, производим замес, по сути, всего объема. Берем любую деревянную палочку и начинаем перемешивать. Вымешиваем до однородной консистенции, пока изначально исходная смола чуть-чуть не изменит цвет на более темный. Для большего удобства можно перелить, в принципе, в иную посуду, то есть взять обычные стандартные пластиковые стаканчики и произвести замес в них.
Ну, также это вам позволит чуточку получше перемешать, даже в процессе переливания. И да, не забывайте, если вы капнете на стол или куда-то еще, жена не скажет вам спасибо. Так что лучше делать это в подготовленных условиях. Ты что так на меня посмотрел? Ты что, на стул засрал? Нет. Я лишь предостерег от этого других. Молодец, конечно. И вот, когда наша эпоксидка стала по консистенции примерно как плохонький мед, то есть достаточно жидкий. Ну, кстати говоря, им можно проверить вот, примерно такой текучести медом, то насколько хорошо будет проходить эпоксидка через то, чем вы, собственно говоря, собираетесь ее подавать, мы начинаем загружать ее в наш шприц. Да, не забывайте делать это двумя руками. Так. Не забываем, что сейчас при установке поршня у нас немножко польется. Поэтому держим. Ну, и, собственно говоря, приступим к последней итерации. Это непосредственно введение в проделанные нами отверстия эпоксидной смолы. Да, кстати, чуть-чуть пропустил момент. Постарайтесь все-таки немного выровнять крен, ну и перепад между соседними частями ламината, потому что, ну, самим потом не совсем будет удобно ходить. Немаловажно все-таки все вокруг закрыть и потом не забыть стереть как можно быстрее. И вот, когда мы все закончили, просто берем влажными салфетками, протираем места, где у нас капнуло. Лучше протирайте сразу, как только капнуло, ну, чтобы было проще убрать. И еще на что хотел обратить ваше внимание. То есть мы заливаем до тех пор, пока у нас при небольшом нажатии не начинает выступать через отверстие эпоксидная смола. Значит, мы заняли весь доступный объем, как минимум, на текущий момент. Немаловажно. Обращу ваше внимание на то, что поскольку шприц у нас все-таки самоколхозный, не стоит давить на него очень и очень сильно. Пусть он течет лучше, скажем так, послабже, но зато вам не придется отмывать все вокруг. Ну и при изготовлении данного шприца будьте все-таки внимательны, осторожны. Постарайтесь его максимально как-то загерметизировать, спаять, укрепить. А то произойдет все-таки как у меня, и последние 10 мл окажутся где угодно, только не в самом нужном месте. Всем удачи! Надеюсь, эта информация вам помогла. Немаловажный момент, который хочу сказать. Если вы видите это видео, значит оно вышло спустя месяц после того, как я это делал. И данная работа
показала себя с лучшей стороны. То есть пол перестал ходить.